Вы на канале Market Камин. Делаем и продаем электробиокамины. Любые электрокамины. Любого цвета, любого размера, любого дизайна. Вот сегодня у нас, чтобы 2 раза не вставать, 2 камина под названием Невада. Не знаю, как у кого, у нас вот импортозамещение работает на всю катушку. Хотите вам Невада, хотите вам Калифорния, хотите Айдахо, хотите Нью-Йорк, хоть Сан-Франциско. В общем, любой камин мы вам сделаем. Можете сами его нарисовать, сами придумать название, и мы вам его изготовим. Вот сейчас это камин Невада. Ширина у них одинаковая, 1,55 м. Отличаются они высотой. У этого 85 высота, у этого метр, да, и цветом. Значит, этот камин белый. Этот камин покупатель заказал по цвету RAL. Здесь RAL у нас называется 8007 эмаль. Такая вот коричнево-терракотовый эффектный цвет. Вы можете выбрать свой цвет по каталогу RAL. Прямо в интернете набираете ral.ru. Либо, может быть, все вы видели в магазинах, где краска продается, есть такой веер. И у каждого цвета 4-значный номер. Пожалуйста, выбирайте, сделаем любой. И еще эти камины отличаются очагами. В белом стоит очаг 40 дюймов, а в том, что повыше, очаг 36 дюймов. Да, разница, как вы видите, небольшая. Под видео будет ссылка на наш сайт. Нажимаете и переходите на описание вот этих каминов. И там подробно смотрите, какие топочки туда вставляются. Есть очаги с дровами, есть очаги с кристаллами, есть очаги 3D. В данном случае очаги серии Кристалл. Очень такие футуристичные очаги. Вот обратите внимание, там, где у нас 36 дюймов, лежат кристаллики. Вот камера, может быть, не очень хорошо показывает, да? Там лежат разноцветные кристаллики. И сверху них лежат такие тоненькие дровишечки. Это все идет в комплекте. Стеклышко снимается, и вы на свое усмотрение раскладываете. Вот, например, там, где очаг побольше в белом камине, да, здесь мы положили одни кристаллы. Вот этих веточек обожженных здесь нету. И также вы можете выбирать на свое усмотрение. К этим каминам в комплекте идет такой пульт. Можно регулировать цвет пламени. Вот видите, красный, синий и красно-синий. А также вот этой кнопочкой второй вы можете подсветку давать сверху. Видите, вот сейчас ее нету. Такой вот контрастный черный экран. Сейчас такая желтая подсветка. Сейчас синяя подсветка. И сейчас сине-желтая. Да? Ну и здесь, соответственно, точно так же. Да? Можете делать контрастный экран задний. Можете цвет пламени вот делать традиционный, да, красный. И, как вы слышите, есть звук потрескивания дровишек. Вполне себе реалистичный звук. Можете включать, можете выключать. И, конечно же, есть функция обогрева. Вот где вот эти вот волны нарисованы, включаете, и камин будет дуть теплым воздухом. А узнать, какие еще очаги устанавливаются, это вы смотрите уже на нашем сайте. Там есть только с дровами, причем такие реалистичные дровишки, не вот такие щепочки, да, а такие крупные. Не забудьте подписаться на наш канал. На данный день всем подписчикам канала мы даем скидку 10%. Очень хорошая скидка. Подписаться несложно. Нажимайте одну кнопочку. Ни к чему это вас не обязывает. Можете отписаться, когда хотите. Мы, правда, будем
сожалеть об этом. Ну, когда делаете заказ, просто скажите, что вы наш подписчик, и мы сделаем вам скидку. Спасибо за просмотр. Ждем ваших заказов.